Здравствуйте, меня зовут Колесов Стас, 8 класс. Моя тема — якутские лошади, в том числе крымские, в годы Великой Отечественной войны. Актуальность моей работы заключается в том, что мало написано о боевых участиях якутских лошадей на войне, и именно неизученная тема о крымских лошадях в годы войны. Ценностью данной работы являются малоизвестные факты из прошлого периода Великой Отечественной войны. Для нужд армии 27 марта 1939 года в СССР был создан фонд «Лошадь Красной Армии». Лошадей собирали со всех уголков Якутии, даже с далеких северных районов. Во время Великой войны из Якутии государства было сдано всего 50 726 лошадей. Общая численность сдачи лошадей по районам до сих пор неизвестна, потому что не было отчетности или не сохранились эти данные. По справкам 42-44 годов, невыполнение плана по внедрению лошадей в фонд «Лошадь Красной Армии» объясняется главным образом низкой рослостью якутской лошади. В ходе работы меня заинтересовал вопрос, а приняли ли участие колымские лошади в фонд «Лошадь Красной Армии». В годы войны среди колымских была налажена работа и по выполнению доставки лошадей в Дальстрой. Из Нострюков лучших лошадей сдавали в НКВД. Живых лошадей летом на башу вывозили семчан, а оттуда в Магадан. За 42-43 годы отправили более 400 лошадей. После исследования можно делать такие выводы. В годы войны из района Якутии отправлено всего 50 726 лошадей. Первая отправка лошадей из Якутии началась с 1942 года. По справкам 42-44 годов план по сбору лошадей не был выполнен. Объясняется главным образом низкой рослостью якутской лошади. Из северных районов начали сбор лошадей с 1943 года. На вопрос фонд «Лошадь Красной Армии» приняли участие крымской лошади. Можно делать такие выводы. А в общее количество отправленных лошадей из Колыма на фронт мы не нашли ни одной справки в документе. Как известно, в те годы все держалось в секрете, поэтому, возможно, справки не сохранились. Колхозы тех военных годов, к сожалению, не оставили никаких письменных свидетельств о тех годах. Но рассказы ветеранов тыла, сохраненные в Национальном архиве РСТЯ, равносильны достоверным документам и являются живым подтверждением данного факта. Из рассказов ветеранов тыла можно делать вывод. Колымские лошади приняли участие в фонде «Лошадь Красной Армии». Вопрос, отправляли ли из Колымы лошадей на фронт через Магадан, остается открытым. О дальнейшей судьбе колымских лошадей неизвестно, так как не нашли подтверждающих документов. Тему предстоит изучить и исследовать в Национальном архиве РСТЯ. Спасибо за внимание.